Ребят, вы все знаете, что... Так сказать... Так, палатки сделаны. Это... Насчет этого... Вы все знаете, что я люблю Санса, но я ни разу еще не выпустил ролик по песне Санса. Ой, я забыл позвонить. Всем привет, с вами, как всегда, я, Максимус. И, ребят, ставьте лайки, подписывайтесь, и я буду почаще выпускать такие ролики. Вы все, ну, я уже это говорил в начале видео, так что вы все знаете, что я люблю песню Санса. Но я никогда не выложу это видео, так что вот вам песня Санса на пианино. Слушайте. Наблюдайте за Сансом. Скрипка. Саксофон. По отражению нельзя, это узнать его лицо. Там здесь все барабаны. Yep. Орган. Слушайте. Кто ни разу не видел игру Undertale, пожалуйста, посмотрите. Да, она называется Undertale. Там за ним следят, учитель. Что он за песню поет? Он такой, ха-ха-ха-ха-ха. У нас есть еще время, если бы... Ну, Бенди, все знают, наверное. Ну, так, как говорится, подписывайтесь, ставьте свои лайки. Ну, так тоже можно. И ставьте лукасы, подписывайтесь и
Жмите колокольчик. Письмо получил ты где? Ну, там немножко мы посмотрим сейчас. Ладно, такие убедили. Тетрадь пошла, Мама слышала в стенах остались души. Я помню эту песню. Я раньше был их фанатом. Не борись механическими тизами, но пытали все я должен. Я все живей на целый век. Ты создатель, предатель, эй, нам от нужды лекарства не найти. Теперь скорее сделай нам машину и умри. Ну все, вот, все. Умри. Ну все, вот, всем пока, до новых встреч. На эту ночь мы закончим сейчас.